Финско-украинская ассоциация в співпраці з с Го Голианголе передала черговый пакет помощи Фінляндії для центров реабилитации Украины. Мы опять приехали в наше любимое место санаторий Роща. Огромное спасибо, что принимаете нашу помощь, и мы знаем, что когда мы Привозим сюда именно оборудование для инвалидов, то оно всегда будет использоваться по назначению. Это уже третий или четвертый раз, когда мы привозим гуманитарную помощь в данной санатории. И, конечно, огромное спасибо, что что вы все принимаете, используете. И мы знаем, что это реально на пользу идет людей. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Да. Спасибо вам огромное. Вот этот вот э, скутер, который вы видите, и э, стиральная машина, это от, из Финляндии Эр Кирагела э, подарил. И э, остальные вещи это aids собирала организация, которая поставила совместно с финско-украинской ассоциацией национальной обороны, которую я представляю. Для нас очень важно, что ну, все, что мы привозим, идет в дело, идет на пользу, скажем так, как и мирным жителям, так и военным, которые восстанавливаются после ранений проходит реабилитацию, вот, поэтому, э, привозя в данный санаторий, мы знаем, что это все не пойдет непонятно куда будет использоваться именно по назначению теми людьми, которым это реально нужно. Мы очень рады такой помощи. Сейчас в закладе находится больше 600 человек, которые проходят реабилитацию. И та помощь, которая оказывается э, от финской стороны, от э, громадской организации Янглы, большое вам, огромное вам спасибо от имени санатория, от имени тех больных, которые проходят здесь. Огромное спасибо, это всегда э, нам необходимо. Фактически мы уже четвертый раз, да, у нас уже есть э, такая помощь, она очень ценная. И ценность состоит в том, что это внимание к тем людям, которые находятся здесь, которые выходят из зоны боевых действий, которые просто больные э, люди, которые перенесли операции, травмы. Поэтому я еще раз вас благодарю, огромное вам спасибо и низкий поклон. Закликаем у вас подписаться на наш телеграмм и YouTube канал підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!